ветер гудит, то ли воют волки, полускрипов и шорохов. Старый дом громко тикают ходики, шелестит на полке Стивена Кинга полураскрытый том. Поздняя осень стегает окна деревья, прячась под кронами кленов и тополей. Жмутся друг к другу дома на краю деревни, словно продрогли, и так им чуть-чуть теплей. А над деревней на сизых дымах коптится низкое небо. Но стоит уснуть тебе, стоит уснуть, и душа упорхнет, как птица. Черная птица рванет по печной трубе и полетит над великой святой равниной, чтобы увидеть в ночных небесах паря всю ее грязь, нищету, голодьбу с равниной, избы кривые, непаханные поля. Вот она вот, всем ветрам и врагам на милость, словно в пазах мироздания рассохся клей, будто местами материя прохудилась и выползает, клубясь изо всех щелей. Щерится скользкий, голодный, предвечный хаос. Тысячи глаз, 100 голов, саблезуб, старук. Боже, да здесь даже крестятся черты хая. В этом краю самородков и старух, где человек пылинка, где легче спится, чем оставаться, не сучившись на плаву. Боже, душа моя, это мне только снится, или за правду в самом делешно наяву. Солнечный день будто не было и в помине, ночи отчаяния, страха, бессилия и зла. Пусто внутри, только черная тень в камине, то ли птичье перо, то ли просто зола.